Короче, ты мелко вот так нарубаешь сначала щепу, да? Да. Это уже гарантия, что ты с одной спички разожжешь. Вот. Берешь бумажку. Сколько там осталось? 4 спички, да? Да. Сейчас посмотрим, разожгешь что. И берешь хворост. Вот, смотри, на эту палку ложишь, которую под углом. Да я умею разжигать, просто Вот, это вот твой вот. метод, я смотрю, снимаю. Я что, костры не разжигал? Это просто твоя методика, ты показываешь подписчикам, как по методике Леника разжигать костер. Да. И потом складываешь вот так, елка. Так и вот так. Все это щепу. Вот. Блин, какая сегодня погода классная. Даже в футболке это не холодно, да? На солнце вообще офигенно. Лето продолжается. Говорят, бабе лето хорошее будет. Теплое, да? Да, они говорили. Ну а бабье лето это же в сентябре, да? Да. Так вот сейчас, по-моему, уже бабе лето. Когда оно начинается? В середине сентября. В середине, да? Блин, у тебя футболка такая, как у меня. Да. Ну, цвет, смотри. Сейчас такой раз. Передай подписчикам моим привет. Подписчикам привет. От Леника привет. Да. Вот ты смотри. А курицу замариновать, у тебя есть специи какие-нибудь там? Да, перец должен быть. Смотри, на гвоздь не наступи. Помнишь, ты когда тут наступил на гвоздь?
Ну давай, покажи класс. Сейчас как раз посмотрим, сумеешь ты разжечь. Осталось у нас 4 спички. В магазин идти неохота. Ну если что, я потом пойду пешком схожу, куплю, если не разожгешь. Чтоб ветер. Потушил. Это на тот случай, чтобы ветер. Вот, все, дело пошло. Так что ты хочешь сказать, тебя любят девушки, да? Да. Ну а ты сейчас у Ани живешь или дома? Дома. Дома? Да, я поздно прихожу, неохота. А что, ты с ней поругался или что? Нет. Усталый. Пока умоюсь, это уже 11 часов. Она рано встает на работу. Ну, работает она в этом киоске, да? Работает. И сколько ей платят? Вообще фигня. 400 рублей в день. 400 рублей в день? Да. Охренеть, блин. Ну вот, видишь, значит, если, судя по примете, если кто с одной спички разжигает, значит, того любят девушки. Тебя, значит, любят. Хоть тебе 62 года, но, значит, тебя еще любят они. Куда ты пошел? Я еще не доснял ролик. А? Куда ты убежал? Спички, чтобы не потерять. Ну лучше купить спички, чтобы про запас были, потому что мало ли. Да были, это вот Аня тогда пришла. Я на этом мангале еще ни разу не жарил. Да? Ну а что, дядь Вите не звонишь? Как у него там дела? Тишина. Он тебе не звонит? Нет. Так это вот ему сейчас вот в ноябре, это ему сколько будет? 64, да? Да. Это он с какого, получается, с 53-го, да? 53. А тетя Валя, получается, 70. 6 лет. 70 будет. 70, да. Блин, уже такая бабка старая, блин. Да. Быстро прошло время, Тетя Валя. Саратов. Тебе еще до... Гулять и гулять. Тебе еще до 70, еще 8 лет. Еще много. А если бы тебе сейчас было лет 40, ты бы вообще не заморачивался, да? Жалей не хочу. Тем более, зная жизнь уже. Уже хрен бы я допускал бы те ошибки. Ну а так вот смотри, вот тебе 62 года, но все равно же так все воспринимаешь, как в молодости. Ну а как, Гриш? Ну я просто не знаю, мне ж не 62. Что изменилось в жизни? Ничего же не изменилось. Все так же воспринимается. Конечно. Так же хочется есть, так же хочется пить, тут так же хочется Гулять, да? гулять. Когда человек уже больной, да, тогда уже ничего не хочется в этой жизни. Когда еще ты... Все то же самое, ничего не меняется.